чуть правее, нет. Понимаете? И в слово игроку нашей команды, Артем Скотничук. Я же все поздравляю с победой. Ну, я думаю, что после первой четверти, конечно, где-то в головах проскочила мысль, что победа будет более простой, чем она оказалась в итоге. Что случилось с командой? Была ли какая-то недооценка соперника после по итогам первой четверти и по итогам начала сезона перечения? Не было. Хороший ответ. Ну, а не было, потому причину. что в первую четверть мы попали с хорошим процентом дальние броски, но в целом к игре мы были не готовы к той агрессии, как играл Львов. Э -э я думаю, это дело в нашем отношении. Может быть, мы изначально как-то так спустя это все отнеслись. А первую четверть просто был хороший процент попадания, но в целом в защите очень плохо мы не были готовы так агрессивно защищаться, как политехника защищалась. А от этого все и пошло. насколько ты уже чувствуешь себя в команде? Освоился ли или ты думаешь, что еще нужно? Да, я освоился все. Я освоился, все нормально, я в коллективе всех знал до этого, и тренера, и игроков, поэтому проблем с этим нет. Перед этим матчем ты возглавил список лучших ассистентов Суперлиги. Я этого не Ты статистику, насколько Ну вот, сейчас вижу пять потерь. То есть, я не возглавил там еще потери. Эту статистику мы не ведем, мы смотрим только на положительные моменты. Я думаю, что... <су> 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 а то <но су> есть еще над чем работать, насколько я понимаю, да? В команде? В команде, есть. конечно. Мы не играем, наверное, процентов на 30-40 еще. Очень много у нас нету... Ну, не то, что взаимопонимания, но мы еще... Мы только провели 5 или 6 игр, да? 6. Поэтому я не думаю, что у нас еще есть большой потенциал, и я думаю, что мы еще прибавим очень сильно. Мы работаем, у нас мало выходных, поэтому я думаю, что все будет хорошо. Но сегодня отвратительная игра, и я знаю, что тяжело. В любом случае, с победой. Поменьше выходных, побольше побед.